Это сцепление, да. Сцепление, получается, нажимаешь кнопку? Да. Ну, на машине как? Выжала, нажала на тормоз. Автомат тут тоже можно без сцепления, но до этого привык. Сцепление. Допустим, обороты, наверное, меньше. Но кондиционер. Сцепление, тормоза. Вот так. Вот это тормоза? Да. Это сцепление, да. Сцепление, получается, нажимаешь и тормоз, да? Да. Ну, на машине как? Выжала, нажала на тормоз. Автомат тут тоже можно без сцепления, но до этого привык. Ну, понял. Короче, это как
підніми ковш і висип, там солома, ну, солома.
Просто було б легше і вам. Та вони путають.